Пару дней назад был сильный ветер у нас, ну и рухнуло старое гнилое дерево. Вот видно, что на высоте около 2 метров дерево просто сломалось. Ну и вот смотрим, что от него осталось. Вот верхняя часть, крона, была уже без веток. И вот здесь, когда она рухнула, то все поломалось буквально на поленья. Конечно, дрова мне это не назвать. Это уже гнилушки. Простое гнилье. Просто мусор. Но рухнуло оно тут красиво. Были бы здесь люди, скорее всего, кого-нибудь бы убило. Ну или как минимум покалечило бы. Заповедник. Природа. Конец.